Le verbe savoir au présent. Глагол знать, уметь в настоящем времени. Je sais nager. Я умею плавать. Tu sais danser. Ты умеешь танцевать. Il sait lire. Elle sait lire. Она умеет читать. Он умеет читать. Nous savons chanter. Мы умеем петь. Vous savez écrire. Вы умеете писать. Ils savent parler. Elles savent parler. Они умеют говорить. Например, они умеют говорить по-французски. Еще раз прочитываем. Вы хорошо артикулируете и хорошо делаете всю интонацию, то есть вытягивание и так далее, как я. Je sais nager. Tu sais danser. Il sait lire. Elle sait lire. Nous savons chanter. Vous savez écrire. Ils savent parler. Elles savent parler. Теперь то же самое в отрицании. Я не умею плавать. Je ne sais pas nager. Ты не умеешь танцевать. Tu ne sais pas danser. Il ne sait pas lire. Elle ne sait pas lire. Он, она не умеет читать. Nous ne savons pas chanter. Мы не умеем петь. Vous ne savez pas écrire. Вы не умеете писать. Ils, elles ne savent pas parler. Они не умеют говорить.